Угадайте, где я. Я сегодня в гостях в квартире, которую я делала. Покажу вам немножко. Привет, это я. Ванна. Смотрите. Какая красота, как же мне она нравится. Такая миленькая она получилась. Такая она получилась уютненькая. Тепленькая такая. Несмотря на то, что цвета такие активные. Вот такая у нас получилась красота.